Всем привет! Вышел сегодня на рыбалочку в этом году. Третий раз. Два раза, короче, в январе, в феврале был. Ничего не поймал. Даже поклевок не было. Сейчас здесь открыли мостик мостовую. Раньше здесь птицы какие-то гнездились. Особый вид какой-то. Не знаю, закрывали вот эту мостовую, который я хожу. Здесь нельзя было рыбачить. И сейчас я пришел опять на свое место. В том году здесь рыбачил. Короче, такая вот ерунда. Вот это место. Ни грязи нет. Лавочка. Можно посидеть. Удочки у меня тут лежат все. Все, рыбачу сегодня на фидера. На две удочки поставил. Должна сорога пойти вот-вот. На икромет подниматься. Здесь старое русло. И она по старому руслу поднимается. Он туда вверх под станции. Электроподстанция там есть. Типа маленького ГЭСа. Сбрасывает воду. И вот она туда идет. Ага, вот поклевочка опять. Какая-то дергается. Бычок, наверное. Сидим, сейчас ждем, как поклевки будут. Так буду показывать, включаться. Нет-нет. Сегодня тепло. Дождя нет, вчера нет-нет, даже дождь шел. То солнце, то дождь, то солнце, то дождь. Собирался, так и не пошел на рыбалку. Но сегодня вроде погода получше. Туч почти нет. Небо почти ясное местами с просветами. Там рыбак тоже сидит один под мостом. Не знаю, что поймал, не знаю, нет. Вот один рыбак там сидит. Кто, не знаю. Хорошее сегодня течение, слабенькое. Ага, вот поклевочка была опять. Дергается. Мелочь подошла, видать. Может, кормушку трепет. Клюет клюетами. Такая вот сорожечка попался, грамм на 800. Прикольно. Поклевка, поклевочка.
карая, сорога. Даже когда тащил, что-то дергало. Видать, сомик хватал. Чешую все сбил. Такая вот сорожечка. Грамм на 400 будет. Неплохо. Так, ладно, будем закидывать. Вот приман у меня, кролик. Кусочек. Еще повесить на вторую удочку. Так, видео отчет рыбалки сегодняшней. Такие две сороги. Сейчас мы взвесим на весах. Так, сейчас. Так, ноль. Сейчас положим дощечку. Обнулим. Все, ноль. Сейчас рыбку берем. Ложим в ноль. И ложим. Вот. Кило 169 грамм. Сорога такая. Одна. Сейчас вот убираю. Будет ноль. Сейчас другую взвешу. 574 грамма. Вот такая водится у нас в некоре сорога. Крупная. Все. Всем пока.